что произошло? Где Тимошенко сейчас? Тимошенко задержали, где она находится никто не знает, задержана по абсолютно надуманным причинам, не имеющим ничего общего с законом. Судья, судья сказал, что основная причина это то, что она не сообщила причину своего опоздания сегодня в зал судебного заседания. Тимошенко ни разу не нарушила подписку о а невыезд, она все время... Она все время пребывала в, приезжала в судебное заседание, ни разу не нарушала подписки о невыезд. По первому вызову суда она являлась, поэтому то, что сделал судья Киреев, это прямое преступление. Куда она могла быть отправлена? Мы не знаем, где находится Тимошенко. Тимошенко. Куда ее доправят? Тимошенко, скорее всего, находится сейчас еще в здании Печерского районного суда. Народные депутаты Украины были заблокированы в здании полностью. Сотрудники Беркута их не выпускали. Были стычки, драки. Все. Кто-то пострадал из депутатов? Ну, не знаю. Это была Драка. То есть это была ну, стычка, это не была драка, Кто это была стычка. Ну, милиция, Показатели... забл... милиция заблокировала народных депутатов в комнате, где осуществлялось э, задержание, задержание Тимошенко. При этом, э, несмотря на то, что меня отстранили от этого дела, я являюсь адвокатом Тимошенко, защитником Тимошенко по другому уголовному делу, по делу о киотских деньгах и об автомобилях для сельской медицины. При этом меня к ней не допустили, несмотря на то, что я этого требовал. С ней находился на тот момент ее защитник Юрий Сухов. Куда она сейчас делась, мы не знаем. С процессуальной точки зрения, на какой срок ее могут сейчас задержать? А... Если основываться на Конституции на уголовном если основываться на Конституции на уголовно-правовом задерж... законодательстве ее вообще не должны были задерживать. Это абсолютно беспрецедентное, незаконное действие, не основанное ни на чем. В, дан... Нет, в данном случае он объявил о том, что он изменяет меру пресечения с э, подписки о невыезде на содержание под стражей. По практике украинского суда, несмотря на решение Европейского суда по правам человека, по делу Харченко против Украины, суды почему-то во время досудебного следствия не удосуживаются устанавливать срок, на который э, задерживают, задерживают лицо. То есть в данном случае мы не можем знать, то есть, наверное, на весь срок досудебного следствия. Ну, то есть это может быть месяц, два, три? Это может быть столько, сколько длится досудебное следствие. Игорь Диденко находится в тюрьме уже год. Час замолов штурхали, коли мене yeah. мовили sure, sure, sure. мене не допускали, штурхали, ніхто не реагував ні на що, ніяких, ніяких дій не було. Але я думаю, що це автозак для неї. Хоча можливо і ні, можливо, це автозак діденка. Її вже Забрали ви не, знає? Ми не знаємо цього.

Оттуда, оттуда, давай. Откуда вы один? Оттуда. Оттуда. Приготовились. Не знаю. Отсюда будут приводить. Вот мы видим сейчас открытые двери автозака, он под, прямо прям не под здание суда. неочевидно. очевидно, вот в эти минуты эта Тимошенко зашла в автозак. Но влево, влево, влево! Стоит. Сейчас зашел какой-то человек.

Все, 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 стой, стой. Скажіть, будь ласка, кого ви там охороняєте? Скажіть, Скажіть, будь ласка, кого ви везете? Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, кого ви весеть? Це дідентка чи то машина.

Держи, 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 держи меня за пользу. Вот это толпой мы можем отсечь. Вот эту трубу можем отсечь. Все, все. Держим, держим на месте. Все, стоим на месте. Держим. На месте стоим, держим. все, не спеши. Стоим. Нашими руками сейчас делается Не выполняйте преступления на кафе, Милиция! <реку> Ваши дети будут гангстерами и будут будете солидными на нашим детям Не выполняйте преступления на наказания. <реку>

Українця. А тим милиціонерам, хто виконує гробні накази, Протягом віків мене соромно і вашим дітям, і вашим внукам. Гонба злочинній влади, Гонба тим, хто виконує злочинні накази цієї злочинної влади. Вам не знищити Україну, вам не арештувати кожного українця, нас багато. І кожного катюгу і тирана, хто це робить. Чекає підсудних, на яку ви намагаєтесь почати Юлій Томоченко. Кожен, хто виконував цей злочинний наказ, чекає справедливе істини покарання. Гоньба злочинній владі. Гоньба тих, хто виконує цей злочинний наказ. Вам не вдасться потворити Україну. Вам не вдасться арештувати всіх українців. Тому що дуже швидко прийде час і кожен з вас відповість за цей злочин.